Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Рано. <с <с Россия снова отложила полет на Луну. Блин. 2027 на 2028 год. И снится нам не рок от космодрома. А шо? А новости из России! А депутат Госдумы Татьяна Буцкая заявила, что организмы россиян генетически не настроены на бананы и манго. Только если их не принимать через жопу. Поэтому а снится нам трава! Трава у дома! Зеленая, зеленая, трава. А не всякие ваши бананы и манго. И много еще другого свежей сводки э, новостей оттуда. Откуда? Оттуда. Оттуда. Из жопы. 46% россиян выбрали бы сонный туризм а каждый десятый году готов освоить внимание монастыринг монаспирит не мон, не монастырит тоже Нет. монастыринг это типа идти в монастырь это цэ... не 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 так вот и один мон, А, монастыринг Коли ти один вигододобувач від злочинних фінансових схем монастир і балотінг. Ні, це в загальному їхнє життя. Болотінг. Ну, так. Ось так от. Росією крокують монастирінг і болотінг. Осенні обострінні шази вже почалось у росіян. Що в березні? Ой, в марті. 14 -го года. <свят> Психиатры предупреждают, что вместо ноябрьского пика... <свят> Блин, там все так? Ноябрьский пик коммунизма... Ну ноябрьский... Но у них, а что ты думаешь, революции все там... А, да. Октябрьская, Только двор... февральская... Только дворец почему-то зимний. Ноябрьская пика депрессии, тревоги и прочих расстройств накроет страну уже в конце сентября. Все из-за ранней осени. Пора. Что такое осень? Это... Врачи отмечают, что у многих психика реагирует на смену сезона, а у некоторых это выливается в совсем уж неадекватное поведение. Подписание контракта на СЛО, например. Почему у некоторых? У всех? By everyone тем временем, тем временем, в адыгейском поселке Отрадном, Адыгея и Отрадная, Адыгейский то сыр, не играет, э, произошел полный трэш из-за того, что мама разрешила своей четырехлетней дочке покрасить волосы в розовый цвет. Ну, пока ну, еще. Казалось бы. Соседи восприняли это как личное оскорбление. Потому что соседи голубые, что ли? Начали орать, обзывать ребенка и даже лезли с кулаками на мать. Это из-за цвета волос? Но на этом безумие не закончилось. В качестве мести озверевшие убили их маленькую собачку. Отрезав животному три лапы. А знаешь, три, чтобы она на одни пришла и сказала, мне дали пи***ть. Самое, що а собачку за что? Ну да, блядь. Ну, дивись. Це новини Росії. Тут питання за что? За что? почему не, не принимается, ну, блядь. Как бы. О, так, Москвич сделал предложение девушке, которая чуть его не убила. Она воткнула ему нож в шею и сказала Да. 33-летняя Ольга и 36-летний коньяк. Нет. Они ежедневно. Не пара, не пара, не пара, не пара. Нет, и 36-летний марат. Бажаров. От, э, отмечали ее день рождения. Когда вечеринка закончилась, парень настоял, чтобы веселье продолжилось. И о, оно продолжилось. Девушка отказалась, хотела спать. Началась ссора. Марат отвесил возлюбленный Стой! Какие высокие стосунки. Та схватила лезвие. Несчастного госпитализировали в больницу, а Ольгу привлекли за причинение тяжкого вреда здоровью. Ей грозило до 10 лет, но суд дал ей всего два условно. Марат заявил, что сам виноват. После суда пара помирилась, и мужчина сразу сделал ей предложение. Абудусятка, абудусятка, абудусятка. Не-не, цельный кинец истории. Сделал ей предложение. Девушка в раздумье. Могла быть в тюрьме, Так, Так, ты за губами. Потому что в Уфе. Блять, выбор, обычно Там просто но им. Наша любимая рубрика. Ну и на середине. В уфе из задницы местной жительницы достали огромный надкушенный огурец. Прикинь, у нее и там зубы. Да, вот уже. А что ты туда. А там. Русака такая, то так, со спазмами и жалобами на боль в заднем проходе в больнице поступила девушка. Парень, который ее привез. Вегетарианин. Который ее привез, сразу рассказал врачам о в чем дело? И объяснил, что огурец оказался в ее жопе во время телесных практик. Йога? Сюжете Ну, на Знаешь, ты... А не мать покласть. Ты же, ты же, ты же, ты же, ты же, две попки. Они не смогли самостоятельно вытащить огурец. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Прибежала жучка. Тянут, потянут, вытянуть не могут. Шукайте на портхабі. Не були знаєш, значить він зробив. Зараз вкрашив помідора і капусти. Додав, а я просто і кусок кобаси. Каже, спер ти дністе Ой-ой-ой. Тепер ти готель Франківську. чоловік салат. А, специалисты извлекли его. А кто? Настя Химон сбрал? Клопотенку. Извлекли его, но не смогли понять, почему он надкусан. В России запретили порно со священниками. А секс не Священники против. Потому что были видны скрепы. В скрепах. В скрепах. Скрепы в скрепах. Ну, мы, мы не знаем, мы не будем пернашив... <сíck> <сíck> Просто живите с тем, что ну, не важно. Нам Если огер... вы будете гуглить. Нам огирка целиком выстарчило. А в Красноярске пенсионерка сломала палец школьнику, потому что он не уступил ей место в автобусе. А как было? У сказала, встань. Он а говорит, вот я вильная. Студенты юрфака в Москве подрались прямо на лекции про насилие в Москве. Это хорошо, что была лекция не об изнасилованиях в, Москве. Так бы было И что там не было ни одного священника. Нет, не можно. Все. Зась. Не, я так разумею, что просто студенты юрфака в Москве Сразу перешли к практическим занятиям. А что такое насилие? Мы что мы, такое? Мы не, знаем, мы не знаем, что такое насилие. Минуточку. Если мы знаем, что такое насилие, мы не знаем, что такое насилие. Так э -э в Петербурге на большом семейном фестивале. На большом, семейном большом семейном фестивале. Заканчивается смертоубийством. Депутат а, собрания. Константин Чебукин вручил призы многодетным семьям. Одна семья получила спецприз. Килограммовый помидор. А еще мы пометаем, что стало с Узугерком. Да, с другим участникам раздали огурцы, кабачки, Цвіти і ігрушки. Таємниця надкушеного огірка Підіймає свою завісу, розсуває. Розсуває завісу. Та баба зуфе думала, хорошо, що їй дали букет Роз. За. салат, а то було би ваза. Добре, що лего не дали. І там складно. Молодежь в России начала сидеть, не сидеть, сидеть раньше, а сидеть уже с 20 лет. А, типа с его устава. А -а -а. Если раньше седина появлялась ближе к 35 годам, то теперь это стало нормой для зумеров. Врачи называют главными причинами стресс. И огурец. И... В жопе. Вероятно. СВО, не знаю, СВО будет продолжаться до тех пор, пока мы культивируем лабубу. Культивируем в смысле типа урашиваем? Это заява Путина какая-то Це Это одна из причин специальной военной операции? Нет, это заявил православный психолог из Москвы. Тебя ничего не турбує в словосполучении «православный психолог»? Есть, конечно, застережение. ну как, католицкий нет? Только православный психолог из Москвы заявил, что покупка игрушек Лабубу во время войны культивирование монстров призвали он покаяться и вооружиться иконами, крестами, а не чертями. Что еще не было в сраці у мускаля? Лабубу. Лабубу. Трамвай. Как то? Господарникам на заметку. Царенький трамвай. Я тоже только что прочитал. Кололито приходит горячая пора, трамвай. Сошел с рельсов в Екатеринбурге, потому что ночью рабочие заасфальтировали его пути. Все, the end of road, <synthesization> Дешевночі ну, ну. ще, ще асфальтуриш. Може, не трамвая ніколи не бачили. Може, ви думали, що тут тролей, бо він і так може проїхати. Фу. А, там нескладна мелодія. Я не буду її відтворювати. Mm. Просто зачитаю речитативом. Так би мовити, відповідь православному психологу із Москви в Росії набуває популярності композиція з наступним текстом Сосу за Лабубу за Щекой за Лупа. А має співати сосу за Путіна? А тут лабуб... Сосу за Путіна чи за щекой Путін? Томпофіль <ріст> А, Ну прихоче, щоб Путін. Хто? Лабубу, блядь. Хто? Хто Путін? Бл. Ну, Путін? Ну, Защикуй нормально. А, ну, так. От так що, якщо щось. Кому лабубу блядь. звертайтесь. Тільки недавно прогреміли е, обсирання чи бурашки. Але. Прогресія Як то кажуть, хворобі... Сти, стики без придихи, як весілля без музики. В Тульській області силовики задержали мужчину, який справляв нужду на пам'ятник Великої Отечественної війни. Духовний скрип, пам'ять дідов. І я думаю, що він знає, що страв на нього, коли казав, можемо повторити. <реш> Очевидці побачили, як неадекват футболки, ненависть, розчарування, Злоба, ну, три слова на футболе. Э НРЗ. Ненависть, разочарование, злоба. Недержание, же было. Мочится за зениткой. И сфотографировали его. Ну, а что же, конечно, робот. Ну, жители поймали по горячим следам. <как> Видно, не успел упра управиться. Не, просто, ну, вот. Какая все-таки разница между украинцами и россиянами? У нас армія, мова, віра, у них ненависть, розчарування, злоба. І ось за зеніткою. Наступна новина показала, що вся російська економіка поставлена на військові рейки, тому що віркут... поставлено на рейки ну, в Іркутській області голий шизик показував дівочкам вертольотик членом. А може він готувався в льотчики? Ві, Мі вісім. <рит> Эксгибиционист подметил двух местных на пляже. <лес> В Иркутской области на пляже. Ну. <служив> И начал к ним приставать. Чтобы привлечь внимание, он зашел с козырей. <служив> начал крутить волыной. Изображая вертолет. Ну не, хуй козырь буквально. А вместо того, чтобы уйти от Шизоида, они подожгли, подошли ближе. Чтобы покататься. На вертолете. А во время коммунальных работ в Дзержинском районе Волгограда на глубине трех метров откопали полутораметровую бетонную ногу Сталина. Кто-то закопал Сталина. Предположительно, она осталась от снесенного в 60-е годы памятника. Сталинисты общественники. Сталинисты общественники. Осталось так мало. Через дефис. Сталинисты общественники. Тут же заявили, что нога Сталина поможет привлечь в Волгоград туристов. И предложили водрузить ее на постамент. А где режь, у Сталина разбросала? Сталинисты общественные. Может, Сталин не умер, потому что он петербуржец, уже два месяца пытается доказать, что не умер. Ему не верят ни в банках, ни в больнице. He's alive! Фантастер. Антосмагорическая история началась в июне, когда Игорь... Иго, Игорь! Игорь! Посетил поликлинику. Там врачи сообщили, что он числится умершим. Решив, что это случайная ошибка, мужчину отпустили домой. Случайностей Однако это было только начало. Позднее петербуржец не смог снять деньги в банкомате. Сотрудники банка заявили, что по их базам Игорь тоже признан умершим. Из-за этого ему перестали начислять пособие, а затем и вовсе вручили в ЗАГСе свидетельство о смерти в больнице, где он попытался получить историю своей болезни и смерти, его отправили к полицейским. Хотел сказал так про отца, но нет. <laughs> не, полицейский <laughs> сказал, полицейский... ну раз ты уже умер, давай на СВО. Давай <laughs> мы твой <мать>, юридический статус. <laughs> а, выяснилось, что 4 года назад у мужчины украли паспорт, ему пришлось получать новый, а ошибка, видимо, произошла из-за того, что умер человек, который пользовался его старым паспортом. Ну, то есть, кто-то паспорт. Вот... Зажмуры все. И, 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 и Игорь умер. И Игорь и Игорь умер. Радисна новина. Любители гумору. Большинство населения России в России официально разрешили присылать заключенным. Передачки нет мемы. Ведь только мем умеет ждать. Через сервис «Защищенные телекоммуникации» теперь можно отправлять в СИЗО или колонию не только письма, но и картинки. Вот теперь заживем. Мемы сначала печатают. Прикинь, то есть ты маешь мем на папере выдрукуваты и цензурят. Один три дня от одного до трех дней в зависимости от количества половых вот. органов, бля. а потом передают адресату чаще всего заключенным приходят коты и мотивационные цитаты вот вам код без забот бля. не вот вам код и о. Кот пришел, а ты когда? <решит> um, тревожная новина. Я не знаю, про что она просто. Заголовок. Меня очень бентежит. Найденная в Волгограде гигантская отрубленная нога неизвестного человека исчезла с места. Угадайте, где она теперь. На она? не Она? Она? у сталинистов общественников. А вы пришла вместо штурма. Значит, если вы не знали, молчание. Знак согласия. Да, но не слабость, а мудрость. Тоже мудрости вам, женщины. Вышла памятка ⁇ Практические советы для жен военнослужащих. Это, Что делать, если муж меня бьет? А, просто зачитаю. порады. Ваш муж военный переживает огромный стресс. Поговорите с ним. Попробуйте поставить себя на его место. Не стоит выносить все на публику. Посты в социальных сетях могут разрушить карьеру вашего мужа. Если побои не угрожают вашей жизни, терпите, они скоро закончатся. Старайтесь маскировать побои. Косметическими средствами. Избегайте ярких цветов в одежде и макияже. Это может спровоцировать мужа на новые вспышки агрессии, вспышки слева. Блядь. Попробуйте проанализировать свое поведение. Почему муж вас ударил? Чем вы его спровоцировали? Попросите у мужа прощения памятку выготовила академия коммуникаций тоже помните молчание не слабость а мудрость российская туристка в таиланде потеряла память и заговорила на древнерусском после падения убыса не липо ли братья, начать старыми, старыми словесами повесть скорбину о походе Игоря Игоря Ярославовича. Целка Это пяти так пяти было, блядь? Елена из Древлян хотела бы <laughs> сказать <laughs> из Тогуска. Приехала на курорт, восстановить силы после... <laughs> <Поставить> после <laughs> силы после <laughs> похода <laughs> на Византию, Восстановить <laughs> э, силы и, и капище. <laughs> Ой, на второй день он опоскользнулся. На второй день он опоскользнулся на ступеньках бассейна, ударилась головой и упала в воду. В прошлое. Медики диагностируют чем это... И упала в язычество. Сейчас туристка не помнит свое имя, не узнает близкую подругу. И общается с окружающими исключительно на древнерусском. Еще волхвы, волхвы. Где уличи, блядь? В чем причина смены языковой раскладки? Вот оно выявляется, как называется. Никто не знает. Это значит, Я хочу, чтобы поменять мне клавиатуру. На изи-бяки. Изи-бяки. Паки-паки, изи-херувимы. Завершите, как всегда, хочется новиною. Позитивною. Свиту тварин. А в данном случае, в этом мире, экологии, мужчину в костюме лебедя задержали на патриаршем пруду в Москве. Он плавал на сабборде в футболке с надписью «Пруд для лебедей, а не для блядей». А белый <laughs> лебедь а, на пруду. <laughs> а, а, а прикинь, а там реально чувак с такими крылами ебаться. Це й були його тебе на пісні. А білий лебедь на пруду качає павшую звезду на пруду. Куда тебе я приведу? Хоч хтось, дбає за за пророду, білий лебідь. А ви дбайте про. Канал Процешн офіційний. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте наші відео, ставте їм уподобайки. Пишіть коментарі, напишіть рецепти свого улюбленого салату. Не плавайте по озерах в костюмах в лебеді. лебедів. То не ваша, це фішка, це фішка лебедів. Допомагайте нашому проєкту, ставайте нашими спонсорами. Тут з'явиться посилання на мережу Patreon, також воно доступне у описі цього відео. Обов'язково допомагайте нам. Та до вам так смішно до вас сміятися, зв'язку, якщо в людині встрації зкушної гробля. А ми то проживаємо. Ми то від відфільтровую, пропускаємо. Через себе. Через себе. <laughs> ну не буквально. Ну, хай так. дві попки б**ть. Бережіть себе, не нехтуйте в тривоги. Ми тепер посередині. Польща за нами. Сьом. Папа. -па.